24 грудня керівництво комунального підприємства Словміськводоканал представило на розгляд постійної депутатської комісії фінансовий план підприємства на 2015 рік. Варто зазначити, що в поточному році досягти планових показників водоканалу не вдалося. У фіналі комунальне підприємство виходить на кінець року із мільйонними збитками. планована сума показанню услуг водоснабження составляє планіваним почерпів трі На сегодняшний момент ожидаем по концу года 3,2 миллиона, что составляет 87% от запланированных. По водоотведению запланированная цифра порядка 2,4 миллиона, значит фактическая по концу года 2,1 миллиона, что составляет 85% от запланированных. Значит, в связи с той обстоятельствами, которые сложились в городе в течение двух месяцев, когда велись военные действия. То есть мы вышли из плановых показателей. На сегодняшний день ожидаемый доход по 2014 году будет равен в районе 26,6 миллиона гривен. Расходы, которые фактически уже получились, складываются в цифру 42 миллиона. То есть фактически убытки 15,4 миллиона гривен. Отдышались? Теперь по поводу 2015 года. У 2015 році, згідно фінансового плану, очікуваний обсяг доходів Сломість водоканалу складатиме 35,2 млн грн. Планові видатки дорівнюватимуть майже 40 млн. При цьому 4 млн 700 тисяч грн. прогнозовані збитки. У 2015 році плануємо доходи в розмірі 35,2 млн грн. Вони складаються у нас із Из доходов от основной деятельности это 24 миллиона и доходы на погашение разницы в тарифах.

Підприємства, у тому числі перед податковою інспекцією і трудовим колективом. Вони не почули намірів та шляхів покриття збитків. Знає, що завтра, е знаю, знаю. Я доведення акції протестів. Знаю, і, тобто, так як раз вот это вот ці дані, Когда мы не можем комісія работать? Мы не можем получить ни от горводоканала, никакие какие сведения. Если и дают сведения, то меня, темные. Один, я сам согласен. У вот. да. вот. меня один вопрос. Вот. Все вы хорошо рисуете, прекрасно да. подаете. Но меня вопрос. Даже я не беру там, у вас там 7 миллионов по налоговой висит. Зарплата 3,5 миллиона. Задолженность по зарплате 3,5 миллиона? Да. Да. Текущая за ноябрь? Нет, нет. Нет, а текущую за ноябрь Текущую за ноябрь мы будем носить в декабре. Предположительно, предположительно, так? Значит, мы заплатим 29-30 числа. Чем больше мы протянем сейчас, э, накопим на э, зарплатном счету э, средств, тем большую зарплату мы выплатим. Накопили, выплатили 20-10%, люди деньги будут иметь. Ну, Зачем это? Дело в том, что всегда, всегда человеку приятно получить какую-то более-менее солидную сумму для того, чтобы... И, и мы их только раздразним тем, что мы будем по копейке бросать. Потом у нас ну, не разбериха и будут вопросы, а за какую это пришло, а что это так далее. И Алексей Радинович, ну немножко есть и человеческий фактор. Вы не забывайте, что идет какой-то праздник. И праздник это всегда был большой Новый год. И как бы вы ни говорили, частями давать, ему надо было скупиться. Если это было 10 декабря, это была одна цена. 19 стала вторая цена, на сегодня это уже третья цена. Вы же понимаете? Что ж до финансового плана на 2015 РИК не задовольнил ВИН и управление коммунальной властности. Планы и финансы утверждаются решениями сполкова. Э, те цифры, которые я предоставил канал буквально вчера вечером, то есть планы должны быть утверждены до начала финансового года. Сегодня у нас 24 число. Только вчера вечером получили этот финплан. Есть здесь сухие цифры, которые практически не расшифрованы и не пояснены в финплане. Мы будем просить да. у них пояснения. Успеем ли мы его утвердить до начала финансового, года, это теперь вопрос. Но хотелось бы обратить внимание именно депутатам, на что предприятия в этом финансовом плане, которые не предоставили на утверждение, просят 4 миллиона 760 тысяч гривен на погашение задолженности перед Мировым банком в 2015 году, то есть это непосредственно касается городского совета, и разница между доходами от лицензионной деятельности, которая составляет 24 миллиона гривен, и расходами от лицензионной вида деятельности, которая составляет 34 миллиона гривен, составляет 10 миллионов гривен. Та разница в тарифах, которые они получат в 2015 году, вот, за 2014 год, она перекроет кредиторку 2014 года дырка составляет 10 миллионов гривен на 2015 год. Они не поясняют, как они будут ее перекрывать. Будет ли разница в тарифах, увеличат ли они тарифы. То есть 10 миллионов, опять же, предположительно, может ложиться на городской бюджет. Мы ввергаемся опять в долговой ям. Почему же я и вынес на комиссию? Потому что, если вы помните, мы уже заслушивали здесь как раз в горводоканал. И было поручено подготовить план антикризисный вывода. И он его презентовал, опять же, на совместных заседаниях комиссии. Ну вот, как бы результативность этого антикризисного плана, который был здесь презентован, в этих технично-экономических показниках его нету. Потому що як була дирка 10 мільйонів, плюс 4, 4 ну 5 мільйонів, которые плануються із нашого бюджету отримати, плюс там що мільйон 900, там є на роботи теж. Тобто, от так дітей 15-17. Отже, представлений фінансовий план комунального підприємства на наступний рік рішенням депутатів був повернути на доопрацювання. Крім того, керівників підприємства зобов'язали з'явитися наступного дня перед страйкуючим колективом водоканалу, аби дивлячись людям у. у вічі дати відповіді на численні претензії працівників підприємства.